Chciałbym przekazać słowa Omali Yeshitela, Международное движение Укуру. Now let me give the floor to Omali Yeshitela from the Укуру International Movement. Укуру, and thank you very much. Уважаемый Укуру, и большое спасибо. First, I'd like to start by expressing the appreciation of the Укуру movement and the African People's Socialist Party. В первую очередь я хочу как раз выразить слова благодарности относительно стран движения Укуру и всех африканцев. To the organizers of this incredibly important conference and to the Russian people for your generosity and hospitality since we have been here. За то, что вы организовали эту потрясающую конференцию, а также за проявленное гостеприимство. Secondly, I'd like to apologize to the translators and to the gathering here. Второе, я хочу перевести свое извинение переводчику. I have changed my presentation because it is too long. Я изменил текст своего выступления, потому что изначально он был слишком длинный. I'm going to condense it. Я хочу сократить его. But this will give me an opportunity to be able to state afterwards that if you do not unite with me, it is because I have to change my presentation. Однако для меня открылась возможность изменить позицию. Если вы что-то не поняли, то по той причине, что я изменил и не услышал свою презентацию. First of all, I'd like to establish the fact that I am the chairman of a revolutionary organization. Первое, хочу заявить, я являюсь председателем революционной организации. We are convinced that we will not be able to change our relationship to American imperialism and imperialism generally by peaceful means. Я могу сказать, что ничто не может изменить нашего отношения к американскому империализму и империализму в целом. From the African People's Socialist Party, we address this international community of peoples also struggling for freedom, independence, and self-determination from imperialist and colonial domination. И как раз со стороны Африканского народно-социалистической партии мы как раз обращаемся к тем людям, которые сейчас борются за свою свободу, независимость, на право на самоопределение в рамках этого империалистического уклада. As a nation, Africans face a unique and dual colonization. За то, что у африканского народа уникальная двойственная колонизация. We are colonized on our African homeland, and at the same time, we are colonized wherever else we are currently living, due to having been kidnapped and enslaved by our oppressors over the centuries. С одной стороны, мы прошли колонизацию у себя на родине, в Африке. С другой стороны, мы фактически колонизированы везде, где сейчас живем. А живем мы почему? Потому что нас крали, нас сделали рабами и в предыдущие века. We are the only people who did not come to the Americas looking for a better way of life. Фактически мы являемся единственными людьми, которые приехали в Америку не в поиск лучшей жизни. We lost a better way of life in being brought to America. Фактически мы потеряли более лучший способ жизни, когда нас доставили в Америку. We are captives, not immigrants. Таким образом, мы, собственно, являемся теми, кого захватили. Мы не являемся иммигрантами. Since the end of legal slavery in the U.S. in 1865, African people have lived under conditions of colonialism. Фактически, до того, как в 1865 году рабство в Соединенных Штатах было отменено, мы, люди из Африки, жили просто в колониальном условии. We call it domestic colonialism, as the colonizer and the colonized both live on the stolen land of the indigenous people. По большому счету, это была так называемая национальная, внутренняя колонизация, потому что мы тоже жили на землях людей, которые там до этого Under this colonialism, the U.S. state and the general white population have had power over every aspect of African life. Таким образом,
Соединенные Штаты, его правительство имело возможность, его власть над каждым аспектом жизни африканцев. And have deployed lynchings, police terror, mass imprisonment, and many other forms of colonial domination. Таким образом, линчевание, полицейский террор, массовое заключение под стражей, многие другие формы колониального доминирования активно используются. The colonial domination of African people continues today under indirect rule called neo-colonialism, which carries out the brutal interests of US and European imperialism. Сегодня колониальное доминирование продолжает жить. Теперь его называют нео-доминированием, и, соответственно, это является то, что сейчас прокламируют и американский, и европейский империализм. The ruling class selection of Barack Hussein Obama is an example of this neo-colonialism, white power hidden behind a black face. И как раз то, что Барак Обама был избран президентом Соединенных Штатов, является как раз примером этого неоколониализма. The assault on Libya, the deployment of the murderous UN forces in Haiti, the French occupation of Mali, the 14 francophone states which continue to be bled dry for the benefit of the French. Дело в том, что сейчас то, что произошло массовое убийство в Ливии, то, что как раз силы ООН используются как именно военные силы, то, что Франция фактически оккупировала Мали, то, что 16 франкоговорящих стран в Африке живут для того, чтобы поддерживать экономику Франции. The extraction of the mineral coltan in Congo, which has resulted in the death and rapes of 7 million people. These are just a few examples of the ongoing colonial legacy we face on our own continent. Кроме того, мы можем поговорить о том, что сейчас идет добыча минерального колтана в Конго, а это, к сожалению, привело к смерти и изнасилованию практически 7 миллионов людей. В итоге, это только несколько примеров того, той колониального наследия, которое мы сегодня видим на нашем континенте. The conditions faced by African people inside the U.S. today meet the definition of genocide as defined by the United Nations. И то положение, какое сейчас африканцы занимают в Соединенных Америке, подлежит определению как геноцид. Там определение, которое само дало ООН. Which includes acts committed with intent to destroy in whole or in part a national, ethnical, racial, or religious group. Это включает в себя попытку полного и частичного уничтожения национальной этнической группы. This can be seen in the stark difference in the conditions of white people and African people in the U.S. across the board, affecting every aspect of life. Фактически эту разницу можно увидеть в том, как, собственно, белые и темнокожие жители Америки себя чувствуют в стране. Это затрагивает каждый аспект их жизни. The African nation within the United States is real, and it is distinguished by a number of elements, both objective and subjective. Действительно, сейчас реальность того, что африканцы себя чувствуют несвободными штатами, есть поэтому объективные и субъективные причины. African people in the U.S. constitute an oppressed nation and are distinctly different from the colonizers. Потому что сейчас африканские люди, живущие в Соединенных Штатах, совершенно по-другому воспринимаются, в отличие от колонизаторов. This flies in the face of the proposition that black people in the United States are somehow a U.S. domestic or internal problem. Дело в том, что многие воспринимают темнокожее население Америки как внутреннюю проблему. While Africa is the birthright of every African on the planet, and we will uphold the right to return to Africa from any place in the world, дело в том, что Африка является как раз родиной любого темнокожего человека на Земле. И мы хотим вернуться туда со всех частей мира. In the U.S. we will work in unity with the struggles of the indigenous people to liberate certain zones
and so-called ghettos of the U.S. that are predominantly African, with the goal of turning them into fighting Soviets of dual and contending state power led by the African working class. Сейчас в Соединенных Америке создаются как раз зоны для коренного населения, в том числе и гетто для темнокожего населения, где нас пытаются лишить, собственно говоря, возможности достойной жизни. This is a very condensed statement of our position. Это как раз тенденция, которая укрепляет и нашу позицию. I would like to say that my presence here is a call to the peoples of the world to express solidarity with African people, not just in general terms, but in our aspirations for self-determination and freedom from U.S. colonialism. И тот факт, что я сегодня присутствую здесь, является призывом к мировой общественности проявить солидарность с африканским народом, с тем, чтобы мы получили право на самоопределение, на свободу от США. We call for you to unite with our demand for the immediate withdrawal of the occupying police forces within the African community. Мы как раз сейчас призываем к обращению к вам с призывом немедленно нужно отвести полицейские силы от тех муниципалитетов, где проживает африканское население. And our demand for black community control of the police. Кроме того, мы хотим также, чтобы и контроль за действием полиции осуществлялся в том числе и со стороны темнокожего населения. We call on you to unite with our demand for reparations for centuries of slavery, exploitation and oppression. Кроме того, мы призываем о выплате репутационных компенсаций за те века, когда наши люди были рабами. We call for you to unite with the demand that we have sent to the United Nations that the United States be charged with genocide for its crimes against African people in the United States. Кроме того, мы призываем вас присоединиться к нашему требованию в сторону ООН с тем, чтобы признали факт геноцида со стороны США по отношению к африканскому народу. We call for your recognition of the demand for the immediate release of African political prisoners and the million Africans who are locked up in U.S. prisons, concentration camps today. Мы также хотим, чтобы вы признали наши требования на немедленное освобождение всех политических заключенных африканцев в американских тюрьмах, а также всех тех африканцев, которые незаконно сидят там и в концентрационных лагерях. We call for your recognition of the right of African people to engage in armed self-defense from U.S. colonialism. Кроме того, мы призываем признать право африканцев на то, чтобы самооборону, в том числе и с оружием в руках, против американского колониализма. And we would like to again express our profound appreciation to the anti-globalization movement of Russia and to all of you who are participating in this conference. We are convinced that we are on the right side of history. We are convinced that we will win. We are convinced that we are winning. Uhuru. Могу сейчас сказать еще раз только слова благодарности антиглобалистскому движению России за проведение этого мероприятия. Всем вам за участие в нем. И могу сказать, что мы убеждены, что мы являемся частью истории, что мы обязательно победим. И кроме того, мы уже побеждаем уход. Действительно, наверное, впервые